Всем привет! Всем доброе утро! На улице ветерок, пасмурно, но 16 градусов. Очень тепло. Смотрю, деревья начали желтеть. Все-таки осень вступает в свои права. Но радует то, что пока хоть тепленько. Сейчас у нас 8:45. Ночь прошла в городе спокойно. Во всяком случае, я ничего не слышала. Спала. С 12 до часу была сирена. Я уснуть не могла, потому как она не выключалась долго. Ну, потом уснула и проснулась утром. То есть ничего я не слышала. Сейчас включилась сирена. Вроде бы как ничего и не происходило, но в небе был какой-то гул, свист. Ой, вообще как-то страшновато. Вот это все. Взрывов ничего не было, а что-то такое, как летало. Ну и сразу включилась сирена. И герань моя распускается дальше. Этот цвет даже не красный, а такой темно-малиновый, ярко-малиновый. Очень красивый цветок будет. Ну а здесь фиалка продолжает цвести. 2 цветка. И там еще есть один бутончик. Очень медленно расцветает, но зато и долго цветет. Так что такая красота. Перебрались уже в кресло. Очень давно она не сидела в кресле, не спала. Это она нашла себе уже другое место. Вот она периодически меняет места. Очень долго спит, допустим, на кровати. Потом может долго спать, лазить в шифонер. Теперь вот кресло. Моемся, умываемся. Да, Буся? А я к тебе. Я к тебе. Ты знаешь об этом? Нельзя дотронуться, да? Ух ты ж какая. Ты здесь собралась спать? А где же мне сидеть? Мне захочется сесть в кресло, а она тут находится. Буська. Умываемся, умываемся. Выкаблучивается. Ой, я боюсь. Ну тебя. А вот такая поза еще. Вот. Вообще закрывается. К холоду, что ли? Мам, да? Это к холоду? Сейчас не холодно. Я говорю, это к холоду она он лапой закрывается. Холодно, бывает и не холодно. Спит крепко-крепко. Вот так вот. Все, сирена закончилась. На данный момент 9:15 утра. Пока все в городе спокойно. Что будет дальше и как будет дальше, никто об этом не знает. Но пока тихо. Все. Всем до вечера.